Добрый день, друзья! Сейчас мы будем менять стойку стабилизатора. Машина прошла 22 тысячи. Правая стойка застучала. Вот такую я взял. Так, пробег 40 тысяч км. Так, 2 года гарантии. Юра, что ты будешь Производитель делать? город Челябинск. Сейчас разберу старую и посмотрим, что со старой. Вот, ребята, снял стойку. Вот снизу, вот здесь вот, она сильно прям разбита, есть стук. Вот. Сейчас буду ставить. Попробую прокатиться. Попробовать разобрать, что ли, ее. Сейчас разберу. Посмотрим. Ну вот, разобрал. Есть выработанный солидол. Половина тут белого, половина уже черного. Вот, поменял стойку. Сейчас попробую прокатиться.